Всем доброе утро. В предыдущем ролике мы делали обзор мотора HDX, он же Parson, пятисильный двухтактный. Обкатывали холостой ход в бочке минут 20-30. Сегодня едем на акваторию, спустим лодку, посмотрим, как он будет себя вести на воде. Ну и, соответственно, все это запечатлим, заснимем на камеру, выложим на канал. Так что до встречи на воде. Увидимся. Ну вот, приехали мы на акваторию. Сейчас я вам покажу. Здесь сосновый бор. Вот там. Здесь будем спускать лодки на воду. Так что будем собираться. Ну вот, ребзя, завели мотор на лодке уже в акватории. Нашли некий участок реки. Пластык. Тонация. Катать дальше, смотреть. Так что оставайтесь на моем канале. Волны на Волге небольшие. Сейчас уйдем с широкой реки в заводь, где потише. Там запишем еще видео, запишу. Это вот он работает от основного бака. Я залил литр бензина в него. Пока все хорошо. Матушка. Вот заходим в заводь. Вот и вышел на глиссер. В одного иду, скорость 24-25 километров в час. Здесь волны меньше, небольшая речка. И ветра меньше. Ну, продолжаем обкатку. Капитаны здороваются.
Ребята, привет! Как дела? Не слышу уже. Ну что, откатал уже более 1,5 часов. Проходит режим нормально, полет нормально. Вот, сейчас пойдем дальше по реке. Здесь в заводь опять вернулись. Моторчик работает исправно, ровно. Никаких нареканий. На глиссер меня одного выводит практически сразу. На глиссере скорость 24-25 км в час. Полный газ не даю, но после обкатки будем проверять, как будет на полную идти. Увидимся, ребят.